Подойди, сестра моя. Дай мне руку. Давай сделаем вместе несколько шагов. Надеюсь, ты не станешь краснеть, гуляя со мной. Здесь только ты и я. Что ты хочешь сказать? Уверяю, я не думаю о плохом. О плохом? Нет, правда не думаю. Как ты? Очень хорошо, брат мой. А я, наоборот, очень болен. И боюсь, болезнь моя смертельна. О, Боже милостивый! Надеюсь, это не так. Мне кажется, ты меня любишь, сестра моя. Конечно. Ты это прекрасно знаешь. Конечно, знаю. Как ты красива. Как пара звезд. Твои глаза излучают нежный блеск, что вдохнул бы жизнь даже бесчувственный камень. Что ты пытаешься сказать? Лилия и роза. Своей удивительной нежностью не могут сравнить с кожей твоих ланит. За один поцелуй твоих уст даже святой был бы готов согрешить. За одну ласку твоей руки даже отшельник продался бы дьяволу. Если хочешь увидеть красоту, более совершенную, чем ту, что имитирует искусство, а создает природа, посмотри в зеркало и созерцай свое отражение. Какой ты галантный юноша. Возьми. Я? Но зачем? Ударь, точно, быстро и сильно. В разверстной груди ты увидишь сердце, на котором выгравлена правда, которую я тебе сказал. Чего ты ждешь, ударь? Ты не можешь говорить серьезно. Серьезнее не бывает. Увы. Неужели ты не способна любить? Кого? Меня. Душа моя в муках. Пылка молит о смерти. О, Аннабелла. Я прекрасно знаю, что я пропал. Моя любовь к тебе. Сестра моя. И вид твоей нетленной красоты перевернули мою жизнь. Покой меня покинул. Чего ты ждешь? Ударь! Если ты говоришь правду, лучше умереть мне самой. Если я говорю правду, Аннабелла, я слишком долго сдерживал огонь, пожирающий меня изнутри. Тишина ночи часто нарушалась моими стонами и вздохами, когда я погружался в свои мысли. Я проклинал судьбу. Я пытался следовать всем советам, что давала мне добродетель. Ничто не помогло. Моя судьба хочет, чтобы ты любила меня. Или чтобы я умер. Как больно. Пощади. Да ударь меня молнией, если я что-то тебе скрыл. Джованни! Ты же мой брат. А то я не знаю, Набелла, что ты моя сестра. Мы бы не должны любить друг друга больше. Ведь мы уже и так близки по рождению крови. А наша любовь сблизила нас еще больше. Я просил совета Святой Церкви. Она признает за мной право тебя любить. Разве это несправедливо? Раз я имею на это право, что я тебя люблю. Я люблю тебя. О да, я люблю тебя. Даже ценой своей жизни или смерти. Да. Ты победил без боя. На все, чего ты требуешь, мое порабощенное сердце давно ответило. Я краснею, говоря тебе это. Но теперь я могу тебе признаться. На каждый вздох, что ты мне посвятил, я посвятила тебе 10. На каждую твою слезу я пролила 20 своих. Не от того, что я тебя любила, а от того, что не смела тебе этого сказать. Я самой себе не смела в этом признаться. О, Господи, пощади, умоляю. Пусть эта музыка не окажется просто сном. На коленях, мой брат. Поклянись мне на могиле нашей матери, что не делаешь меня инструментом своего удовольствия или своей мести. Люби меня или убей. Мой брат. На коленях, моя сестра.
Поклянись мне на могиле нашей матери, что не делаешь меня инструментом своего удовольствия или своей мести. Люби меня. Люби, сестра моя. Клянусь. Клянусь. Этим поцелуем. И этим. Еще этим поцелуем. Перестанем. Я не откажусь от этой минуты, даже ради моей доли рая. Что мы будем теперь делать? Все, что ты захочешь. Тогда идем. После стольких пролитых слез, пойдем учиться улыбаться. Целовать друг друга. Любить друг друга. Перевод «Листок». Закадровый текст читали Хрищев Андрей и Юлия.